полез. Ой. Мы думаем, что он делает? Он стирается. Симба, Симба, ты помогаешь машинке постирать белье, да? Вообще, где таких котов берут? Чтобы снизу не... Как он ловил. Ставите, ставите, там моя мышь. Я держу. Ой, получилось остановить Симба, да? Какой ты молодец, ремонтник. Пытался еще залезть. Что там, что-то застряло, да? Да.